Самі странні імена в Роблоксі. От перший. Вот другий челик у нього взагалі немає ніка. Вот ще одна дівчинка, в якої теж непонятний нік. Вот ще дві штуки. Ну, це як звичайний нік. Ну, він написаний по-українськи чи по-російськи. А як ви знаєте, в Роблоксі не можна писати. по українськи чи по-російськи. Вот дуже долгое имя, например. Вот дети. На экране. И они выглядят действительно странно. Они максимально... Вот ша, дуже, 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 дуже долгое имя. Вот ша, два. Ака, например, тоже с никами долгими. Вот такие езды на символы, Они также короткие с вами. Вот ша, один, вы можете его Бачите на экранах, вот он. Вот аккаунт с пробелами, в Роблоксе нельзя ставить пробелы, но вот еще один аккаунт именно с пробелами. Вот еще два аккаунта с пробелами. Тут еще есть не только пробел, а еще есть и довжина Ника. Это уже самые редкие книги, но не цены тоже. Вот Шана, они абсолютно одинаковые. Только текст отличается трошки в них разные, с разным текстом, с разным скином, даже с разными фолловерсами, друзьями, то есть все тут по-разному. И я вам отвечу, почему эти аккаунты существуют и как у них вышли такие странные никнеймы. Возможно, вы не знали, но Roblox запрещен на территории Китая. И также в Китае есть специальное правило, что у них от определенного времени можно играть в компьютер, а после определенного времени нельзя играть в компьютер. То есть, допустим, с часа до 4 вы можете поиграть, а с 5 до 6 уже нельзя. И возможно, это как-то связано с теми аккаунтами, потому что они буквально переводятся как забытый аккаунт. Ну а вы не забывайте ставить лайк, подписываться на канал с колокольчиком. С вами был я Ник. Абы... Аккаунт с ником Чан Чан спокойно живет, его никто ребята всем пока